Такой камин делал, точнее портал делал в детский сад. У них был из картона, короче, и он вышел из строя. И в подвале, когда стоял, влажность его, короче. Вот, сейчас временно в гараж попросили забрать. Ну, точнее, спросили, можно, я говорю, да я заберу, поставлю. Проблем нет, а то каждый год неохота делать. Короче, если в детском саду вы купили, что у вас более-менее что-то с руками нормально, то берегитесь, беда. Этот из хлама сделано. ДВП. Ну и брусочки, деревянный каркас, в общем. По большому счету можно заказать под размер и будет полноценный камин. Но он так, на тяп-ляп, конечно, но имеет место.